Зараз ранок і ми знаходимося на Оболонській набережні в Києві. Сьогодні відзначається одне із найважливіших християнських свят водохреще. Вода цей день вважається цілющою, саме тому люди збираються ось біля таких водоймич і оздоровлюються на цілий рік. Я учити новоприсуще троє дії. Спразника всіх поздравляю хрещення, Богоявлення Господнє. Заходіте.

Это традиция, которая заложена, наверное, еще в Библии. Непростой праздник для каждого. Это ну, очищение идет изнутри. Первые секунды. Три секунды три. Холодно. Ну нормально. Бог создал. Мы купаемся, исцеляемся, все верят в это. Будь ну и добру. Быть добру. Быть добру. Ну, ну вот и настал этот чудесный день. На самом-то деле, пока что еще слабо верится, что придется все-таки купаться. Честно скажу, вот прям вот такого желания окунуться. В ледяную воду его нет, но у меня есть зато хорошая группа поддержки. Это моя жена, моя дочь. Вот, они сегодня увидят героического папу, который войдет, и воды разойдутся. Вот, поэтому мы едем погрузиться в святые воды и, возможно, сделаем мир лучше. В моих глазах лед на бороде и ней. Кто принес погибель, тот сам сгинет. Вековый дремучий лес трещит, как кости. Мороз, дружочек, встречай, опять гости. Андрей, ну что ты не передумал? Мне кажется, что мне немножко плохо все болит. Плохо? Плохо тебе станет, если ты не приедешь. Это карми, кармическая, кармическая я еду, боль. Я еду, я еду, просто я думаю, может быть, таки мы с тобой договоримся. <laughs> нет, нет, ты главное полотенце не забудь и договоримся уже прямо в воде. Все взял, все взял, будем купаться и будем оздоровляться. Ну все, давай, засыпай. Продолжается чин освящения воды. дорога. Нам нужно любить, как человеку, как творение Божье. А зло, которое он делает, нужно ненавидеть. То треба нужно ненавидеть, а людей любить. Ну, мы видим тут прям настоящие народные гуляния. Вот эта церквушка, которая прямо возле воды. Ну, приятно, народ как бы вот тут не замерз. Наоборот, скажем так, разогревается. Сегодня, в принципе, здесь столько народу, что в будний день, летом когда-нибудь можно не увидеть. Но это приятно. Народ, по сути, стремится к добру, к здоровому образу жизни. Ведь это сакральный акт не только из-за того, что крещение, а из-за того, что, в принципе, славяне практиковали окунание в холодную воду еще до христианства. привет-привет, Ты что тут? Сегодня крещение, мы наконец-то собрали достаточно людей. Я думаю, что это не только наша заслуга, заслуга веры. Люди у нас оказались набожные верующие. Вот даже Зоря пришла. Ну, Думаю, сегодня мы ее не пустим. Основная задумка, что каждый по выходу и после окунания говорит быть добру. Этим самым мы формируем информационное поле, которое вокруг нас, возможно, в таком количестве, при таких эмоциях после ледяной воды, мы сформируем нечто хорошее, большое, такой позитивный заряд. Все в Украине это нужно как никогда. Да, окунаемся, вы, вы, только выпрыгиваем из воды, говорим, да. давай. давай. давай.

i close to